«Девочка, а ты оплачивала проезд? Покажи свой билет». Слова кондуктора вывели десятилетнюю Настю из задумчивости. В тот день девочке опять не повезло. Отчим, который с трудом переносил ее присутствие в доме, потому что она, по его мнению, не только постоянно мешалась под ногами, но и являлась причиной расходов большей части семейного бюджета, который безработный мужчина мог бы потратить на водку и прочие подобные развлечения, в очередной раз позволил себе поднять на девочку руку. Такое случалось уже неоднократно, и казалось бы, что давно пора привыкнуть и смириться, но в отличие от своей матери, которая всегда и во всем поддерживала грубого и неотесанного мужика, заставляя Настю называть его отцом, мириться с подобным отношением к себе не собиралась. Скандалы в семье давно стали нормой. Василий Петрович, так мать Елена, приказывала Насте называть новоиспеченного муженька, постоянно находил к чему придраться. Чего разлеглась? Громко орал мужчина каждый раз, когда Настя приходила со школы и отдыхала в своей комнате. Девка уже взрослая, пока мать на работе посуду бы да полы помыла. И жрать в доме нечего. Кто ж из тебя потом вырастет-то, если ты сейчас такая ленивая и делать ничего не хочешь? Что-что, обслуживать этого урода Настя не собиралась ни при каких обстоятельствах. Отец девочки Сергей Александрович был для нее олицетворением настоящего мужчины. Добрый, умный, дельный, отзывчивый. О таком муже мечтала бы любая женщина, но только не Настина мать, которая за 11 лет совместной жизни довела его до белого колена. Когда он решил развестись с ней, хотел забрать девочку себе на воспитание, но суд отказал отцу в таком праве. «Но как ты хотел?» – язвительно спрашивала Елена уже после того, как все формальности были урегулированы. «Ты одинокий мужик, кто ж тебе девочку-то отдаст? Зря ты вообще об этом заикнулся. Дочь должна жить с матерью». До того момента, как в доме появился отчим, жизнь Насти с мамой была вполне сносной. Да, периодически женщина ругала дочь то за одно, то за другое. Бывало и такое, что срывала на ней свою злость, приходя уставшая после тяжелого трудового дня. Но рукоприкладство себе никогда не позволяла. А вот с появлением Василия Петровича жизнь девочки превратилась в настоящий ад. И где она только нашла этого урода? Шушкали за спиной у семьи соседей. Новый муж Елены не нравился никому из округи. Мало того, что он постоянно пил, так еще и устраивал скандалы не только в своей семье, но и соседям. Елене часто приходилось краснеть перед людьми из-за его поведения. Когда мужчина трезвел, он тоже осознавал, что был неправ, но как только прикладывался к бутылке, все начиналось сначала. «Зачем ты вообще привела его в наш дом?» — возмущалась Настя, когда впервые увидела, как отчим ударил мать. Девочке мужчина сразу не понравился. Он был совсем не похож на ее отца. И Настя не хотела ни общаться с ним, ни уж тем более называть папой. Но мать была непреклонна. «Много ты понимаешь», — огрызалась она. «Мала еще, не знаешь, что такое ребенка одной тянуть. Еще и когда из условий дом в поселке да копеечная зарплата. Вот вырастешь, поймешь». Материальное положение отца Насти было гораздо лучше, чем у Елены, и первое время после развода он помогал и ей, и дочери всем, чем только мог. От уплаты алиментов мужчина никогда не отказывался. Елена получала вполне достойную сумму на содержание дочери, но и этого ей было мало. «Можешь вообще ничего не платить», — воскликнула она, когда Сергей Александрович попросил супругу отчитываться перед ним о расходе тех денег, которые она получает на ребенка. Это произошло сразу же после того, как в очередной раз приехавшая в гости Настя рассказала отцу о том, что у мамы появился мужчина, и она собирается замуж. «За мой счет никто жить не будет», — отвечал Сергей Александрович, которому тоже не понравился Василий Петрович. Один его внешний вид сразу же говорил о многом. Драные джинсы, которые, судя по их виду, не стирали целую вечность, толстовка с огромным пятном то ли от кетчупа, то ли от майонеза, плохая шершавая кожа и злобный взгляд. Этого было достаточно, чтобы понять, такой человек не может быть ни достойным мужем, ни отцом. Тогда Сергей Александрович в очередной раз попытался поговорить с Еленой о том, чтобы забрать Настю себе. Он очень скучал по дочери, и его совершенно не устраивало то, что девочка приезжает к нему только по выходным. Он хотел, чтобы она жила с ним, тем более и условия, и материальные возможности у него были гораздо лучше, чем у бывшей жены. «Зачем она тебе?» – спрашивал он. «Ты же вроде как свое счастье нашла, замуж собираешься. Для вас ваши отношения сейчас важнее, чем моя дочь. Пусть она у меня поживет, и тебе легче».
«Даже не мечтай об этом», — восклицала в ответ Елена. «В первую очередь Настя моя дочь, и она будет жить со мной. А ты, если так хочешь кого-то воспитывать, женись и заведи себе своих детей». Сергей Александрович искренне не понимал причин, по которым Елена так уперлась. Он знал, что ее финансовое положение оставляет желать лучшего. Женщина работала простой дояркой, так как другой возможности трудоустроиться в поселке просто не было. Он же жил один и зарабатывал в разы больше, чем она. Если бы он забрал дочь, то это бы решило многие проблемы бывшей жены, в том числе и финансовые. Но она наотрез отказывалась от любой помощи, кроме алиментов, которые он предлагал. Что же касалось выплат на дочь, то Елена жутко оскорбилась, когда бывший муж стал просить отчета. «Ты за кого меня принимаешь?» – проорала она в ответ, когда об этом зашел разговор. «Или что, я, по-твоему, не человек, и мне жить не нужно?» Сергей Александрович был совсем не против того, чтобы какую-то часть денег Елена тратила на себя. Все-таки они прожили вместе столько лет, она подарила ему дочь, и на определенном этапе жизни они были счастливы. По своей натуре мужчина был очень благодарным человеком. Но допустить то, чтобы жена содержала на его деньги взрослого ленивого мужика в ущерб дочери, он не мог. Поэтому, когда отношения с бывшей женой накалились до предела, Сергей Александрович вообще отказался перечислять Елене какие-либо деньги. «Я буду давать деньги только дочери», — строго сказал Сергей Александрович, и в ответ получил целый поток красноречия от бывшей жены. «Я на тебя в суд подам», — голосила Елена. «Если ты не будешь платить, то так и знаешь, что я тебя так опозорил, что потом не отмоешься. Я бы на твоем месте очень хорошо подумал. Все-таки не в мегаполисе живешь. В наших краях все друг про друга знают». Но мужчина не воспринял слова Елены всерьез. Он был уверен, что она не исполнит своих угроз. И оказался прав. Женщина была слишком увлечена совместной жизнью с новым мужем, и ей было совершенно не до него. Дочь она кормила и одевала весьма скромно, а вот Василию ни в чем не отказывала. Первое время после крупного семейного скандала Настя еще ездила в гости к отцу, но спустя некоторое время Елена все чаще стала предпринимать попытки пресечь эти встречи. В выходные она то и дело просила девочку с чем-нибудь ей помочь. И как бы ни противно было Насте это делать, зная о том, что мать так старается ради ненавистного отчима, в отличие от него, отказать ей она не могла. Первые месяцы их совместной жизни Василий Петрович еще старался вести себя более-менее цивилизованно, но уже тогда он периодически позволял себе поднимать руку и на падчерицу, которая боялась гнева матери и никак не решалась рассказать отцу о том, что на самом деле происходит в их семье. Но настал момент, когда терпению девочки пришел конец. Тот день, когда она решила сбежать из дома без вещей, не имея в кармане ни копейки денег, настал спустя 1,5 года совместной жизни матери и Василия Петровича. Ровно год, как Настя не общалась с отцом и не приезжала к нему в гости. Давление матери и постоянные разногласия и скандалы все-таки привели к тому, что девочка перестала общаться с отцом. Для Насти это было очень болезненно, ведь мать то и дело твердила ей о том, что она должна наконец-то наладить отношения с дядей Васей и воспринимать его как отца, а о мужчине, который развелся с самым близким для нее человеком, матерью, забыть раз и навсегда. С каждым днем Василий Петрович все больше наглел и позволял себе вольности. Побои жены уже давно стали нормой. Настя тоже часто от него прилетала, и ей приходилось терпеть. Но когда девочка почувствовала угрозы своей жизни, она решила сбежать. Другого выхода в тот момент у нее просто не было. В тот день Василий Петрович был невероятно злой. Что послужило причиной его агрессии, неизвестно. Он никогда не пылал добротой, но таким, как тогда, когда Настя пришла со школы, девочка не видела его еще никогда. Глаза блестели недобрым огоньком, лицо было красным, и не успела она перешагнуть порог дома, как сразу же нарвалась на крик. «Надоело с тобой, дурой безалаберной, жить под одной крышей!» — заорал он. «Мать с тобой недовольна, постоянно все за тобой моет и убирает. Я тоже тобой недоволен. От тебя убытков больше, чем пользы. Когда же ты уже уму-разуму-то наберешься? Будущая жена, мать. Да ты уже должна все уметь, чтобы мужику, который живет в твоем доме, комфортно было». Отчим опять уселся на старого коня, и это было для Насти самым омерзительным. Он целыми днями ничего не делал, пока мать надрывалась на работе.
А она ездила на учебу за несколько десятков километров в единственную школу на несколько поселков, которая находилась в одном из них. Настя хоть и была еще слишком мала, чтобы что-то понимать в семейных отношениях, но одно она знала точно. Мужчина, который лежит на диване и только и делает, что прожирает семейный бюджет, пьет и устраивает скандалы, в семье точно лишний. Но попробуй скажи об этом, сразу же получишь оплеуху. И в тот день она бы тоже могла промолчать, но сил терпеть все это больше не было. «Какое ты имеешь право на меня орать?» — ответила Настя, когда отчим закончил высказываться. До этого момента она никогда ему не тыкала, соблюдала субординацию и даже старалась проявлять по отношению к нему некое подобие уважения, хоть и давалось это ей с большим трудом. «Сам целыми днями на диване лежишь и ничего не делаешь, живешь за мамин счет на хлебник». Мужчина не дал девочке договорить и, схватив из печи кочергу, попытался ее ударить. «Ты что себе позволяешь, маленькая дрянь?» — заорал он. «Ты как с мужчиной разговариваешь? Да я старше тебя в несколько раз. Я глава семьи, в конце концов. Ты обязана меня слушаться и мне подчиняться». Насте с трудом удалось вернуться. Василий Петрович был не очень трезв, поэтому перед глазами у него все плыло, и он не смог с первого раза ударить девочку кочергой. Быстро выбежав из дома и подперев дверь палкой, чтобы отчим не смог помчаться вслед за ней, Настя побежала на автобусную остановку. Все соседи в это время были на работе, и обратиться девочке было не к кому. Да она бы и не стала жаловаться. Люди видели, как себя ведет муженек ее матери, но старались не вмешиваться. «Чужая душа потемки, а муж и жена одна сатана», — шептали за спиной местные жители. И ведь живут же как-то, хоть и бьет он ее иногда смертным боем, девчонку только жалко. Они могли бы подать заявление в органы опеки, и после проверки условий жизни Настину мать лишили бы родительских прав. Если до этого момента их дом был просто бедным и скромным, то после того, как в него переехал Василий Петрович, он превратился в самый настоящий хлев. Пустые бутылки из-под спиртного, грязные разбросанные по всему дому носки и белье давно стали повседневным явлением. И Настю от того коробила. Как только матери не противно находиться рядом с ним, думала она про себя. Девочка даже не заходила в родительскую комнату, потому что там уже давно стоял терпкий запах спиртного и пота, что было для нее просто омерзительно. Тот небольшой отрезок дороги, который Насте удалось проехать на автобусе, она размышляла о том, что скажет отцу. Они не виделись целый год. С тех пор, как отношения между бывшими супругами накалились и перешли всяческие допустимые рамки человеческих, девочка не приезжала к Сергею Александровичу. Что если его не окажется дома? Думала она про себя и с ужасом понимала, что тогда ей придется сидеть на улице и ждать отца, а погода в тот день была нелетной. Но все опасения Насти оказались напрасными. Судьба подкинула ей совершенно другой неприятный сюрприз. Когда к девочке подошла кондуктор и спросила билет на проезд, Насте было совершенно нечего ответить. С собой у нее не было ни копейки. Убегая из дома, она не смогла похватать даже самые необходимые вещи. Еще ни разу в жизни нападки отчима не угрожали ей настолько сильно. В тот момент, когда он кинулся на нее с кочергой, Настя с трудом сумела сориентироваться и быстро сообразить, что нужно бежать, сломя голову, пока не стало слишком поздно. «Мне до соседнего поселка», — виновато пролепетала девочка, признавшись в том, что у нее нет билета. «Так проезд оплати и езжай», — строго сказала кондуктор. «У меня денег нет. Я как приеду, папу попрошу, он мне даст, а я вам занесу». Настя опустила вниз глаза и едва сдержала слезы. Любая другая женщина на месте кондуктора сжалилась бы над ней. Но только не тетя Люба. У нее самой никогда не было своих детей, и за долгие годы нелюбимой и тяжелой работы сердце женщины окончательно очерствело. «Насмешила», — ухмыльнулась она в ответ. «Если мы так каждого, у кого денег нет, будем бесплатно возить, то разоримся. Выходи». Тетя Люба схватила девочку за руку и, крикнув водителю через весь салон, чтобы тот остановил автобус, буквально вытолкала Настю на улицу. Еще никогда в жизни ей не было так обидно, и ни один пассажир не заступился. Всем будто бы было все равно. Каждый ехал по своим делам, и никому не хотелось связываться с чужими проблемами. Место, где высадили Настю, было очень неудачным.
Глухая лесополоса, где время от времени проезжают только автобусы и автомобили местных жителей соседнего села, как раз того самого, куда ей нужно было попасть Насте. Девочка помнила дорогу к отцу наизусть, так как неоднократно ездила к нему в гости, но дойти пешком было невозможно. Даже если очень постараться и идти быстро, то в лучшем случае ей удастся прийти к дому отца за полночь. Усевшись возле дороги на поребрик, который отгораживал проезжую часть от той, по которой часто ездили велосипедисты, Настя подперла голову руками и заплакала. Она не знала, что ей делать дальше. Ни туда, ни обратно она пешком не дойдет, слишком большое расстояние проехала. Сидеть здесь и ждать — все, что оставалось маленькой девочке. Спустя 2 часа, когда Настя уже совсем околела, возле нее остановилась машина. «Девочка, ты что здесь одна сидишь?» — взволнованно спросила женщина средних лет. «Ты что, потерялась?» Она вышла из машины и, подойдя к Насте, которая к тому моменту уже перестала плакать, взяла ее за руку и ахнула. Совсем околела. «А ну-ка, давай быстро в машину, отвезем куда скажешь. У тебя есть телефон родителей? Можем им позвонить, если нужно». «Вот чудовище-то. Это за него чем самое настоящее исчадие ада какое-то», — воскликнула женщина, выслушав историю Насти. Оказавшись в теплой машине, не верившая своему счастью, девочка довольно-таки быстро пришла в себя и рассказала спасшим ее незнакомцам, что с ней произошло. По счастливому стечению обстоятельств они направились в тот же самый поселок и, довезя Настю до дома отца, отправились по своим делам. «Тебе кого, девочка?» — спросила открывшая дверь женщина, когда Настя постучала в нее. «Что-то случилось?» Сергей Александрович не стал сообщать ни бывшей жене, с которой не общался, ни дочери о том, что женился. С Людмилой он познакомился совершенно случайно, но именно она очень быстро стала для него самым близким человеком. Увидев женщину, Настя очень удивилась. Девочка испугалась, что папа продал дом и переехал, и теперь ей придется вернуться и тайком пробираться в тот ад, в котором она жила, чтобы забрать свой мобильный телефон, который остался в доме. Наизусть номер отца она не помнила. «Мне бы папу увидеть», — пролепетала она. «Или он здесь больше не живет?» «Дядю Сережу, мне очень надо». «Проходи», — приветливо сказала женщина, когда поняла, что речь идет о ее муже. Она знала о том, что у Сергея Александровича есть дочь, и о том, что происходит в их семье, тоже знала. Мужчина доверял ей как себе и ничего от нее не скрывал. Расспросив у Насти, что случилось, Людмила накормила девочку и отвела в ту комнату, где обычно проживала Настя, когда приезжала в гости к папе. В отличие от Настиной так называемой семьи, дом, в котором жил отец, был большим и просторным. А комната дочери так и была заперта на ключ с тех самых пор, как она перестала приезжать погостить. Это сильно удивило Настю, но она ничего не сказала. Когда наступил вечер и отец вернулся домой вместе с какой-то девочкой, Настя очень сильно испугалась. В тот момент она осознала, что у мужчины своя семья. «Ну вот, теперь он меня точно выгонит», — пронеслось у нее в голове. «Зачем ему старая дочь, когда у него есть новая? Зря я приехала». «Забрал париночку из школы», — донесся из соседней комнаты голос отца. Напряжение Людмилы не ускользнуло от мужчины. «Что-то случилось?» — взволнованно спросил он. «Ты какая-то не такая». Отведя уставшую Полину в комнату, Людмила сообщила Сергею Александровичу о приезде Насти. «Пускай у нас тогда останется», — сказала она. «А тебе, Сергей, нужно заняться решением своего семейного вопроса. Ты бы ее видел, когда она приехала. На ней лица не было. Не может ребенок жить в таком аду, и не должен». Сергей Александрович понимал, что супруга права, и чувствовал свою вину за все, что произошло с Настей. А когда мужчина узнал о побоях отчима, то очень сильно разозлился. «Почему ты мне раньше ничего не сказала?» — спросил он у дочери. «Это же не в первый раз. Я бы сразу разобрался с этим уродом. Он бы у меня пикнуть не посмел». «Папочка, я боялась», — сквозь слезы ответила девочка. «Не тебе же потом в этот дом возвращаться и жить с ними под одной крышей». Настя была счастлива, когда отец вошел в ее комнату и крепко обнял. В тот момент она почувствовала любовь, заботу и поддержку, все, чего ей так не хватало на протяжении целого года. На следующий же день Сергей Александрович написал заявление в органы опеки, и сотрудники тут же выехали к Елене. Но вместо нее застали дома только пьяного Василия, который с 3-го раза с трудом открыл им дверь, потому что спал и ничего не слышал.
Продукты в холодильнике отсутствовали, в доме была грязь, говорить было не о чем. Из такой семьи ребенка необходимо срочно изымать, строго сказала одна из проводивших проверку сотрудниц. Василий Петрович никак не ожидал визита полиции. Елена же была шокирована тем, что мужа задержали, и всем, что произошло. Она и предположить не могла, что все так выйдет. Но ее мольбы и извинения никак не подействовали на Настю. Девочка не хотела видеть мать. «А почему ты им не сказала, кто твой отец?» — спросил Сергей, когда узнал, что Настю высадили из автобуса. Он являлся владельцем той самой транспортной компании, которая обеспечивала маршруты по селам, и Настя об этом знала, но растерялась, побоялась, что ей не поверят. «Любовь Дмитриевна, Михаил Анатольевич!» — воскликнул Сергей Александрович, когда приехал вместе с Настей на работу. Он сразу же вызвал к себе водителя и кондуктора, которые так несправедливо поступили с его дочерью. Мужчина понял, о ком идет речь, когда дочь писала ему и тетю Любу, и Михалыча. Это точно были они. В этом не приходилось сомневаться. «Да, Сергей Александрович», — хором ответили они. Кондуктор и водитель не сразу заметили Настю, а как увидели и узнали девочку, обомлели. «Не мешало бы извиниться», — строго сказал мужчина, увидев их растерянные лица. Попросив прощения у Насти, тетя Люба и Михалыч вышли из кабинета начальника и про себя перекрестились, что их не уволили. «Вот теперь будешь знать, как пассажирам хамить и высаживать на дороге», — пробурчал Михалыч. «Сам хорош, помалкивай», — ответила тетя Люба. Если бы она знала, что девочка дочь начальника, то никогда бы не посмела так с ней поступить. Но откуда ж она могла знать-то? Через месяц Елену лишили родительских прав и назначили ей алименты. Василия Петровича посадили в тюрьму. Пусть ненадолго, но все-таки он хоть как-то ответит за свое поведение, чему Сергей Александрович был несказанно рад. Был он счастлив и от того, что Настя быстро поладила с его женой и с его младшей сестренкой, дочкой Людмилы. Сергей купил большой новый дом для семьи в новом селе, и через 2 месяца они все вместе переехали туда. От греха подальше, чтобы бывшая чего не удумала. «Мне будет спокойнее, если Елена не будет знать, где мы живем», — сказал он, и Людмила, как и всегда, полностью поддержала решение мужа.